أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. В предыдущей пятничной проповеди я рассказывал о Хазрате Сааде бин Убаде, да будет доволен им Аллах. И сегодня я еще немного расскажу о нем. Хазрат Саад бин Убада был одним из 12 вождей племен, которые были назначены во время второй присяги при Акабе. Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб в своей книге «Сират Хатама Набиин. Жизнеописание печати пророков» написал о нем, что он был из племени Хазрач, из клана племени Бану Саида, и он был вождем всего племени Хазрач. Он был одним из самых знаменитых сподвижников из ансаров. Он был настолько известным, что после смерти святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, ансары предложили его в качестве халифа. Он умер во время халифата Хазрата Умара, да будет доволен им Аллах. Когда Хазрат Саад бин Убада, Мунзар бин Амр и Абу Даджана приняли ислам, они сломали идолов своего клана Бану Саида. Во время переселения в Медину, когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, проезжал мимо домов клана Бану Саида, то Хазрат Саад бин Убада, Мунзар бин Амр и Абу Даджана попросили святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, чтобы он остановился у них. Поскольку они являются очень уважаемыми, состоятельными и сильными людьми. Хазрат Саад бин Убада также сказал: «О пророк Аллаха, в моем племени нет ни одного человека, который имеет больший финиковый сад и колодец, чем у меня. Вместе с этим нет в моем племени человека, который имеет больше имущества, силы и последователей, чем я». На это святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Открой дорогу верблюдице, поскольку она идет по предопределению». Хазрат Саад бин Убада был вождем племени Бану Саида. Хазрат святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сделал его по пути с Хазратом Тулай бин Умайр, который переселился из Мекки в Медину. Согласно Ибн Исхаку, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сделал побратимами Хазрата Саада бин Убада и Хазрата Абу Зара Гафари, да будет доволен ими Аллах. Но некоторые историки считают это неправильным. Историк Вакди отрицает это
И, согласно его мнению, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сделал сподвижников побратимами до битвы при Бадре. И Хазрат Абу Зар Гафари в это время не было в Медине. И также его не было в битвах при Бадре, при Ухуде и в битве Урва. И он пришел к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, после этих битв. Это является доказательством Ваагди. Говорят, что в племенах Аус и Хазрач не было семьи, которая 4 поколения подряд проявляла бы такую щедрость, как проявляла щедрость семья Далима, и его сына Убада, и его сына Саада, и его сына Кайса. О щедрости Далима и его семьи есть много хороших повествований. Когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, переселился в Медину, то Хазрат Саад, да будет доволен им Аллах, ежедневно отправлял ему большую чашу с мясом или саридом из кусочков хлеба, пропитанных мясным бульоном, или с саридом из молока, или саридом из уксуса и кунжута, или чашу с жиром. И чаще всего он отправлял ему чашу с мясом, и такую же чашу он отправлял во все дома жен святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Но согласно некоторым другим повествованиям, были дни, когда в доме святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не было никакой пищи. Возможно, что Хазрат Саад не отправлял пищу святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, ежедневно, и отправлял ее только в начальный период после его переселения. А также вероятно, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, по своей щедрости раздавал эту пищу бедным людям или угощал этой пищей гостей, и поэтому у него в доме не оставалось никакой еды. Есть еще одно повествование, в котором Хазрат Саад бин Саабит передает, что когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, остановился у Хазрата Абу Аюба Ансари, да будет им Аллах, то я был первым принесшим ему чашу, в которой был пшеничный хлеб, мясо и кефир. И я сказал ему: «О пророк Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, эту чашу прислала вам моя мама». Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Да благословит Всевышний Аллах эту пищу». И он пригласил сподвижников, и они тоже поели вместе с ним эту пищу. Пока я был там, пришел Саад бин Убада, тоже с чашей, которую держал в руках его слуга. Эта чаша была очень большой. В это время я стоял рядом с дверью, и, приподняв уголок ткани, которой была накрыта эта чаша, я увидел, что в ней был сарид и немного костей. И его слуга вручил эту чашу святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. В эти дни мы были в домах клана Бану Малик и Бану Наджар. Хазрат святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в течение 7 месяцев жил в домах Хазрата Абу Аюба Ансари, да будет доволен им Аллах. И в этот период времени каждый вечер один из 3 или 4 человек по очереди приносили еду святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в течение этих 7 месяцев. В эти дни Хазрат Саад Убада и Хазрат Асад бин Зарара, да будет доволен ими Аллах, ежедневно без перерыва присылали пищу святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Отсюда стало ясно, что в начальный период, в течение 7 месяцев, они регулярно присылали пищу святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и после этого они тоже это делали, но не так регулярно, как раньше. Когда спросили у Хазрат Уми Аюба: «Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, останавливался у вас. Скажите нам,
какое блюдо было самым любимым его блюдом? Она ответила: «Я никогда не слышала, чтобы святой пророк, мир и благословение Аллаха пребывает им, просил приготовить для него какое-то специальное блюдо. И также мы никогда не видели, чтобы святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает им, предоставили пищу, а он говорил о каких-то недостатках в ней». Хазрат Зайд бин Сабит, да будет доволен им Аллах, передал: Хазрат Абу Аюб рассказал мне, что в одну из ночей Хазрат Саад бин Убада прислал чашу с пищей для святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в которой был туфайшал. Это один из видов бульона. И святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, поел это с большим удовольствием, что я никогда не видел, чтобы он ел с таким удовольствием какое-либо другое блюдо. И после этого мы тоже стали готовить это блюдо для святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Поясняет: святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, никогда не искал недостатков в пище, которую ему приносили. И он поел эту пищу с большим удовольствием. Отсюда сподвижники узнали, что ему нравится это блюдо, и затем они стали готовить его для него. Он также рассказал: мы также готовили для святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, известное блюдо харис, которое готовится из пшеницы с мясом. И святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, очень нравилось это блюдо. Обычно вечером, в зависимости от количества пищи, вместе со святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, ужинало от 5 до 16 человек. Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб, рассказывая о днях, когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, жил в доме Хазрата Абу Аюба Ансари, да будет доволен им Аллах, написал: в этом доме святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, жил 7 месяцев, или согласно Ибн Исхаку, он жил в этом доме до месяца Сафар, 2 года по хиджре. Другими словами, он жил в этом доме до того времени, пока не была построена мечеть и дома рядом с ней. Хазрат Абу Аюб присылал святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, пищу, и то, что оставалось из еды, он ел сам. Из-за сильной любви и преданности к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, Хазрат Аюб ел именно из того места, к которому прикасались благословенные пальцы святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И другие сподвижники тоже присылали пищу святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И имя самого известного из них – Хазрат Саад бин Убада, в племени Хазрач. Хазрат Анас, да будет доволен им Аллах, передает, что Хазрат Саад бин Убада, да будет доволен им Аллах, попросил святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, чтобы он пришел к нему домой. И святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, пришел домой вместе с Хазратом Саадом бин Убадом. Хазрат Саад принес для святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, финики, кунжут и молоко, и святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, поел это. Кайс бин Саад, который был сыном Хазрата Саада Убада, передает, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, чтобы встретиться с нами, пришел к нам домой и сказал: «Ассаламу алейкум ва рахматуллах». Хазур поясняет: то есть святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, приходя к дому, говорил ассаламу алейкум обитателям этого дома. Кайс бин Саад продолжает: мой отец ответил ему очень тихо, и я спросил у своего отца: вы не попросите святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, зайти к нам в дом? Он ответил: хочу, чтобы святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, призвал на нас больше благословений. Не услышав ответа, святой пророк, и мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, повторил: «Ассаламу алейкум», и затем ушел. Хазур поясняет, то есть Хазрат Саад подумал, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал нам «Ассаламу алейкум». И если он ответит тихо, то святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, еще раз скажет «Ассаламу алейкум». И благодаря этому в их доме будет больше благословений. Таким образом, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, повторил «Ассаламу алейкум» и ушел. А Хазрат Саад побежал за святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и сказал ему:
«О пророк Аллаха, я слышал ваши пожелания, ассаламу алейкум, мир вам, и я специально ответил на него тихо, чтобы вы повторили слова ассаламу алейкум, и мы обрели больше благословений». После этого святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребудет с ним, вместе с Саадом вернулся в его дом. И Хазрат Саад попросил святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребудет с ним, совершить полное омовение в его доме. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребудет с ним, совершил омовение, и Саад дал святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребудет с ним, шафран и одеяло, которое было покрашено варсом. Хузур поясняет, варс – это один из видов желтого растения, который используется для покраски тканей. И святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребудет с ним, укрылся этим одеялом. Затем святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребудет с ним, воздел руки и воззвал с мольбой: «О Аллах, ниспошли свои благословения и милости на потомков Саада Убада». Это повествование также передал Хазрат Анас следующими словами. Однажды святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребудет с ним, хотел зайти к Хазрату Сааду бин Убаду, да будет доволен им Аллах, и, стоя перед дверью его дома, сказал: «Ассаламу алейкум ва рахматуллах! Мир вам и милость Аллаха!» И Хазрат Саад бин Убада, да будет доволен им Аллах, тихо ответил: «Ва алейкум ассалам ва рахматуллах!» Но он ответил настолько тихо, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребудет с ним, не услышал его ответа. И это повторилось 3 раза. После того, как святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребудет с ним, в 3-й раз произнес «Ассаламу алейкум» и не услышал ответа, он ушел. А Хазрат Саад догнал святого пророка, благословение Аллаха да пребудет с ним, и сказал: «Да станут мои родители жертвой за вас. Каждый раз, когда вы говорили «Ассаламу алейкум», я внимательно слушал и отвечал, но я специально отвечал тихо, чтобы вы не слышали моего ответа. Хотел стать получателем вашей мольбы, благословений и милости». Затем он привел святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребудет с ним, к себе домой и предложил ему изюм. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребудет с ним, поел этот изюм, помолился за него словами: «Дай Аллах, чтобы у тебя всегда ели благодетельные люди, и да будет так, чтобы и постящиеся разговлялись у тебя, и ангелы призывали на тебя благословения». Аллама ибн Сирин сказал: когда наступало время ужина, то некоторые люди приглашали к себе 1-2 сподвижников из числа Ахли Суфа, людей навеса, к себе на ужин. А Хазрат Саад бин Убада, да будет доволен им Аллах, кормил по 80 сподвижников из числа Ахли Суфа, людей навеса. Но часто бывало и так, и это подтверждается некоторыми повествованиями, что им приходилось голодать. Одним словом, обычно сподвижники заботились об этих своих бедных братьях, которые постоянно находились рядом со святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребудет с ним, и больше всех о них заботился Хазрат Саад бин Убада. Через год после переселения в Медину в месяце Сафар святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребудет с ним, отправился в поселение Абва, которое находится по дороге в Мекку на расстоянии 23 миль от Джахва. И в Абве была похоронена мама святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребудет с ним. Знамя святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребудет с ним, было белого цвета, и в это время святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребудет с ним, назначил Хазрата Саада бин Убада своим наместником и амиром. Это было время похода в Абву, второе название этого похода – поход в Вадан. Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб, рассказывая о походе в Вадан, пишет в своей книге «Сират Хатаман Набиин. Жизнеописание печати пророков». Это было обычаем святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребудет с ним, что иногда он сам отправлялся в поход вместе со своими сподвижниками, а иногда отправлял в поход отряд во главе с каким-то из своих сподвижников. Историки назвали эти 2 вида походов по-разному. Тот поход, в котором святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребудет с ним, сам принимал участие, историки назвали газва, а поход, в котором святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребудет с ним, не участвовал, они назвали сария или баз. Но следует запомнить, что поход газва или сария не обязательно совершался с военной целью. То есть любой поход, в котором принимал участие святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребудет с ним, независимо от того, была ли его целью военные действия или нет, называется газва.
а также любой поход, который совершала группа мусульман по приказу святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и без его участия, в исторических источниках упоминается как сария или баас, даже если его целью не была война. Однако некоторые люди по причине недостаточных знаний считают, что любой поход газва или сария был военным походом, но это неправильно. Уже было рассказано о том, что разрешение на военный джихад с целью обороны было дано в месяце Сафар на 2-м году по хиджре. И поскольку очень важно было принимать ответные меры в связи с очень опасными и вызывающими планами курайшитов, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в этот же месяц выступил с группой мухаджиров из Медины в Вадан, который находится на юго-западе от Мекки. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, назначил вождя племени Хазрач амиром Медины. Об этом уже было рассказано раньше. В Вадане жило племя Бану Зумра, которое было ветвью племени Бану Канана, и таким образом они являлись двоюродными братьями курайшитов. Пребывая в этом месте, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, вступил в переговоры с племенем Бану Зумра, и они заключили договор о том, что племя Бану Зумра будет относиться к мусульманам по-дружески, и они не будут помогать противникам мусульман. И когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, призовет помочь, то они сразу придут на помощь мусульманам. А что касается мусульман, то святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, пообещал, что мусульмане тоже будут относиться к племени Бану Зумра по-дружески, и когда будет необходима их помощь, мусульмане окажут им помощь. Этот договор был записан и подписан обеими сторонами. А через 15 дней святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, вернулся в Медину. Второе название Газвы Вадан – Газва Абва, потому что недалеко от Вадана находится поселение Абва. Это то место, где умерла мама святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Историки считают, что при заключении договора с племенем Бану Зумра святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, думал также о курайшитах Мекки. То есть святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, отправился в этот поход для того, чтобы разрушить опасные планы курайшитов, которые они строили, посещая разные племена и разжигая огонь вражды к мусульманам, в результате чего положение мусульман стало очень слабым. Относительно участия Хазрата Саада бин Убада в битве при Бадре существует два мнения. В Агде, Мадани и Ибн Якалби считали, что он участвовал в битве при Бадре. А Ибн Исхак, Ибн Якаба и Ибн Исад считали, что он не участвовал в этой битве. И разъяснение этого дается в Тавакатуль Кубра, Абкатуль Кубра, в одном из повествований которого говорится, что Хазрат Саад бин Убада не участвовал в битве при Бадре. Он был готов к участию в этой битве и готовил для участия в ней ансаров. Но в последний момент его укусила собака, и по этой причине он не смог принять участие в битве при Бадре. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, что несмотря на то, что Саад не смог принять участие в битве при Бадре, у него было сильное желание участвовать в ней, и святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, дал ему долю из трофеев, полученной в этой битве. Хазрат Саад бин Убада участвовал в битвах при Ухуде, Урва и во всех других битвах. В Аль-Мустадрак есть также повествование о том, что в день битвы при Бадре знамя ансаров взял в руке Саад бин Убада. И когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, отправлялся на битву при Бадре, Хазрат Саад бин Убада подарил ему меч под названием Азб. И святой пророк, мир и благословение Аллаха пребывает с ним, участвовал в этой битве с этим мечом. И он также подарил святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, осла. У святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, было 7 кольчуг, одна из них называлась Затуль-Фузул из-за ее длины. Хазрат Саад бин Убада подарил эту кольчугу святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, когда он отправлялся на битву при Бадре. Эта кольчуга была сделана из железа, и это та самая кольчуга, которую святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, оставил у иудея Абу Шаама в качестве залога, когда взял у него взаймы 120 килограмм ячменя.
Хазрат Ибн Аббас, да будет доволен им Аллах, передал, что знамя святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, обычно держал Хазрат Али, а знамя ансаров держал Хазрат Саад бин Убада. И когда наступал разгар битв, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, воевал под знаменем ансаров. Хузур поясняет, это означает, что враги совершали самые ожесточенные нападения на ту часть армии мусульман, где были ансары, потому что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, тоже находился в этой части. Хазрат Усама бин Зайд передает, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сидел верхом на осле, на котором была попона из фидка, и Хазрата Усаму бин Зайда он посадил за собой. В это время Хазрат Саад бин Убада был болен, и святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, хотел его навестить. В эти дни он жил в Махале Бану Харис бин Хазрач. Это событие произошло до битвы при Бадре. Хазрат Усама рассказал, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, проехал по дороге мимо группы людей, среди которых сидел Абдуллах бин Убай бин Сулюль. Это было то время, когда Абдуллах бин Убай бин Сулюль еще не был мусульманином, и это было то событие, в котором он проявил большое неуважение к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Говоря коротко, когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, проезжал мимо этой группы людей, поднялась пыль, и Абдуллах бин Убай бин Сулюль, закрыв свой нос накидкой, сказал: «Не пыли на нас!» А святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Ассаламу алейкум», остановился и спустился со оса. Он призвал его к Аллаху и прочитал им Коран. Абдуллах бин Убай бин Сулюль сказал: «О человек, то, что ты говоришь, это очень хорошо, если это правда, но даже в этом случае не приходи к нам и не создай для нас неудобства». Хазур поясняет, то есть не приезжай к нам и не рассказывай нам о такого рода вещах. Абдуллах бин Убай бин Сулюль продолжил: «Поезжай к себе и рассказывай об этом тому, кто будет приезжать к тебе». В этой группе людей также сидел Хазрат Абдуллах бин Раваха. Он уже принял ислам и был сподвижником. Когда он услышал это, он сказал: «О пророк Аллаха, приезжайте в нашу общину и расскажите нам обо всем этом, нам это очень нравится». После этого иудеи, многобожники и мусульмане стали ссориться между собой и были готовы начать драться. Но святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, охладил их пыл, и они успокоились. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, верхом на осле приехал к Хазрату Сааду бин Убаду. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, спросил его: «Ты не слышал, что мне сказал Абу Хабаб, то есть Абдуллах бин Убай бин Сулюль?» И он рассказал Хазрату Сааду о том, что он ему сказал. Хазрат Саад сказал ему: «О пророк Аллаха, простите его и проявите к нему снисходительность. Клянусь тем, кто послал эту книгу, что Всевышний Аллах уже ниспослал истину, которую вы принесли нам. Жители этого города хотели назначить Абдуллаха бин Убай бин Сулюля своим вождем и возложить ему на голову челму лидера. Но когда Всевышний Аллах по причине ниспослания той истины, которую Он подарил вам, не допустил, чтобы это произошло, Он сгорает в огне зависти, и по этой причине Он сделал то, что вы видели». Хазур поясняет, то есть он хотел стать лидером, но с приходом святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, он утратил свой авторитет, и поэтому он сгорал в огне зависти и сказал то, что он сказал. Выслушав это, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, проявил снисходительность к Абдуллаху бин Убай бин Сулюлю. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и его сподвижники по повелению Всевышнего Аллаха относились к многобожникам и людям книги снисходительно. И они всегда проявляли терпение в ответ на их неподобающее поведение. Всевышний Аллах изрекает в Священном Коране:
Несомненно, будете вы испытаны и в имуществах ваших, и в душах ваших, и, несомненно, услышите вы о тех, кому дана была книга прежде вас, и от тех, которые приобщали сотоварищей к Аллаху, много обидного. А если будете вы терпеливые и будете богобоязненные, то воистину это дело, требующее твердости. Он также изрекает: многие из людей книги желают: «О, если бы возвратили они вас после веры вашей в неверие и зависти, присущей им, после того, как ясна стала для них истина. Простите их и проявите снисходительность, пока не явит Аллах повеления своего. Воистину, Аллах над всякой вещью властен». И святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, следуя повелению Всевышнего Аллаха, всегда проявлял снисходительность к немусульманам. Но когда Всевышний Аллах разрешил святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, начать оборонительную войну в битве при Бадре, и мусульмане выступили в сражении с неверующими, и Всевышний Аллах в результате этой войны уничтожил лидеров курайшитов, только тогда Абдуллах бин Убай бин Сулюль начал говорить: это движение обрело силу, и только когда они увидели, что мусульмане одержали верх над верующими, они принесли баят святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и стали мусульманами. До битвы при Бадре святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, посоветовался со своими сподвижниками относительно стратегии битвы. В этой связи есть повествование Хазрата Анаса о том, что когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, узнал, что приезжает Абу Суфьян для того, чтобы воевать с мусульманами, в связи с этим он стал советоваться со своими сподвижниками. Хазрат Абу Бакр Сиддик, да будет доволен им Аллах, высказал свое мнение в связи с этим, но святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не обратил внимания на его слова. Затем свое мнение высказал Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах. Но святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, отнесся к его словам также. После этого встал Хазрат Саад бин Убада, да будет доволен им Аллах, и сказал: «О пророк Аллаха, вы хотите узнать наше мнение? Клянусь тем, в руках которого моя душа, если вы прикажете нам войти в море на лошадях, то мы повинуемся вам. И если вы прикажете нам преследовать врагов до Баркуль-Хидама», Хузур поясняет, это город в Йемене, находящийся на берегу моря и на расстоянии 5 суток пути от Мекки, то мы, безусловно, повинуемся вашему приказу. Выслушав это, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, вместе со своими сподвижниками отправился в путь, и они прибыли в Бадр. Там уже было несколько курайшитов, и среди них был один темнокожий молодой человек из племени Бану Хаджадж. Мусульмане взяли его в плен и стали спрашивать у него о Абу Суфьяне, потому что мусульманам было известно, что Абу Суфьян приезжает в Бадр с большой армией. Мусульмане спрашивали у этого молодого человека о Абу Суфьяне, и он ответил: «Я не знаю о Абу Суфьяне, но Абу Джахаль, Утба, Шиба и Умайя бин Халф находятся здесь». Но когда мусульмане еще раз с пристрастием стали спрашивать у него о Абу Суфьяне, он сказал: «Хорошо, Абу Суфьян тоже среди них». Но когда они оставили его в покое, он сказал: «Абу Суфьяна среди них нет». В это время святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, совершал намаз, и, завершив свой намаз, он обратился к своим сподвижникам со словами: «Клянусь Аллахом, когда он говорит правду, вы его бьете, а когда он говорит неправду, вы оставляете его в покое. Он говорит правду». И после этого святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, предсказал и показал сподвижникам те места, в которых погибнут лидеры неверующих курайшитов. Повествователь передал:
И эти лидеры неверующих курайшитов погибли именно в тех местах, о которых предсказал святой пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним. До битвы при Ухуде в один пятничных дней вечером Хазрат Саад бин Муаз, Хазрат Усайд бин Хузайр и Хазрат Саад бин Убада в полном вооружении до утра охраняли святого пророка, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним. А когда святой пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, отправился на битву при Ухуде, сев верхом на лошадь, одев лук на плечо и взяв в руку копье, то оба Саада, Хазрат Саад бин Муаз и Хазрат Саад бин Убада, охраняли святого пророка, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, и бежали перед святым пророком, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, а остальные сподвижники следовали справа и слева от него. Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб, описывая ситуацию в битве при Ухуде, написал: «Святой пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, после молитвы Аср выехал из Медины вместе с большой армией сподвижников. Вожди племени Аус и Хазрач, Саад бин Муаз и Саад Бада, медленно бежали перед святым пророком, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, а остальные сподвижники следовали слева и справа от него. Хазрат Саад бин Убада был одним из тех сподвижников, которые стойко оставались на своем месте рядом со святым пророком, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним. Когда святой пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, вернулся в Медину с битвы при Ухуде, он спустился со своей лошади, опираясь на Саада бин Муаза и Саада бин Убада. И затем он пошел домой. Хузур поясняет: святой пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, был ранен, и поэтому он слез с лошади, опираясь на них. Хазрат Джабир бин Абдулла передает, что в битве Хамра уль-Асад нашей основной пищей были финики. Битва Хамра уль-Асад произошла в месяце Шаваль в 3-м году по хиджре, когда мусульмане возвращались с битвы при Ухуде. Курайшиты в это время остановились в поселении Рауха, находящееся на расстоянии 36 миль от Медины. И они думали, что мусульмане потерпели крупное поражение в битве при Ухуде, и поэтому нам надо еще раз напасть на них, и по причине своего слабого состояния они не смогут защитить тебя. С другой стороны, святой пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, следил за курайшитами и приехал в Хамра уль-Асад. Хузур поясняет: то есть, когда святому пророку, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, стало известно о плане курайшитов, он стал следить за ними. Хамра уль-Асад находится в направлении Зуль-Хулайфа на расстоянии 8 миль от Медины. Когда курайшиты узнали о приближении армии святого пророка, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, они убежали в Мекку. Хузур поясняет: когда они увидели, что мусульмане вместо того, чтобы проявить слабость, были готовы напасть на них, они убежали. В это время Хазрат Аад бин Убада привез финики, которых для нас стало достаточно в качестве пищи. Есть также повествование о том, что у него были также верблюды, мясом которых по 2-3 верблюда ежедневно питались сподвижники. В месяце Рабиуль-Авваль в 4-м году по хиджре мусульмане 15 дней осаждали крепость племени Бану Назира, и после этого святой пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, выслал их в сторону Хайбара. И когда мусульмане получили трофеи, святой пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, позвал Хазрата Сабита бин Кайса и сказал ему: «Позови народ». Хазрат Саад бин Хайс ответил: «О пророк Аллаха, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, вы имеете в виду племя Хазрач?» Святой пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, сказал: «Нет, всех ансаров». И Хазрат Саад бин Кайс позвал всех ансаров из племени Аус и Хазрач. После восхваления Всевышнего Аллаха,
святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает им, упомянул благодеяния ансаров, которые они оказали мухаджирам, то есть ту добродетель, которую они проявили к ним, дав им места в своих домах и отдавая им почтение перед собой. После этого святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает им, сказал: «Если вам понравится, то этот фаэ», Хазур поясняет, фаэ – это имущество, которое мусульмане получали без войны после сдачи врагов, которое мы получили от Бану Назира, я раздам поровну между вами и мухаджирами, и в этом случае мухаджиры также будут иметь все права, которые они имеют сейчас. Или я отдам все это имущество мухаджирам, и в этом случае они станут жить отдельно от вас, и у вас не будет возможности проявлять той добродетельности, которую вы проявляете сейчас». На это Хазрат Саад бин Убада и Хазрат Саад бин Муаз сказали: «О пророк Аллаха, отдайте это имущество мухаджирам, и мы хотим, чтобы они продолжали жить в наших домах так же, как они живут. Нам не нужно это имущество». Хузур поясняет, то есть нам не нужно это имущество, но оставьте нам возможность и право проявлять по отношению к ним добродетельность. И все ансары громкими голосами сказали: «Мы согласны с этим и проявляем смирение». После этого святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, помолился за ансаров и сказал: «О Аллах, окажи милосердие ансарам и их потомкам». И из того имущества, которое было роздано мухаджирам, только 2 ансаров получили свою долю, потому что они очень нуждающимися. Одним из них был Хазрат Сахаль бин Ханиф, и вторым – Хазрат Абу Даджана. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, также подарил Хазрату Сааду бин Муазу меч Абу Хакийка. Мама Хазрата Саада, Хазрат Хамта бинт Эмасуд, была сподвижницей святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, умерла тогда, когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, находился в битве при Далмат-уль-Джандал. Эта битва произошла в месяц Рабиуль-Авваль на 5-м году хиджры. Хазрат Саад сопровождал святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в этой битве. Хазрат Саид бин Мусайяб передает: когда умерла мама Саада бин Убада, святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не было в Медине. Хазрат Саад пришел к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и попросил его прочитать ее погребальную молитву. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, прочитал ее погребальную молитву через месяц после того, как она умерла. Хузур поясняет, то есть весть о ее смерти дошла до них только через месяц. Хазрат Ибн Аббас передает, что Хазрат Саад бин Убада спросил у святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, о том, что его мама дала обещание Аллаху, но она умерла до того, как она выполнила это обещание. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Выполни это обещание от ее имени». Хазрат Саид бин Мусайяб передает, что Хазрат Саад бин Убада приехал к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и сказал: «О пророк Аллаха, моя мама умерла. Она не оставила завещания, но я хочу от ее имени совершить пожертвование. Принесет ли это ей пользу?» Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Да». Он спросил: «Какое пожертвование вы считаете лучшим?» Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Дай людям воду». Хузур поясняет, в то время была острая нехватка воды. Согласно одному повествованию, Хазрат Саад вырыл колодец и сказал: «Я сделал это от имени Умме Саад и сделал его доступным для всех». Аллама Абу Тайяб Шамсуль Хак Азимабади написал толкование на сборник хадисов Абу Дауда. Он написал: когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в этом хадисе сказал, что самым лучшим пожертвованием является вода, причиной этого было то, что в то время ощущалась острая нехватка воды, и вода является жизненно необходимой. Затем он написал: святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, назначил воду лучшим пожертвованием, также по той причине, что вода является самой полезной из всех вещей и в мирской, и в духовной жизни.
И она особенно важна в жарких странах. Всевышний Аллах упоминает эту свою милость в Священном Коране следующими словами. «И мы ниспослали с неба воду чистую». Хузур поясняет, в Медине было очень жарко, и вода была жизненно необходима, но ощущалась ее острая нехватка. Поэтому в Медине вода была лучшим пожертвованием, и она была очень ценна. Вода и сегодня является очень ценной, и государства всего мира обращают на это внимание, и нам тоже надо обращать на это внимание. Но он не остановился на этом, и согласно одному повествованию Хазрата Ибн Аббаса, когда умерла мама Хазрата Саада бин Убада из племени Бану Саида, его не было рядом с ней, и он пришел к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и сказал: «О пророк Аллаха, моя мама умерла, и меня не было рядом с ней, когда она умерла». Хазур поясняет, вероятно, он узнал о ее смерти только тогда, когда он вернулся. Выше я сказал, что он узнал о ее смерти, когда он находился в походе. Но на самом деле это не важно, когда он узнал о ее смерти. Важно то, что он спросил его пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, принесет ли пользу моей маме то, что я совершу пожертвование от ее имени. И святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, ответил положительно. И тогда он сказал: «О пророк Аллаха, будьте свидетелем, что я даю в качестве пожертвования мой сад Мехрав от имени своей матери». Он был очень щедрым в раздаче подаяний и оказании помощи бедным людям, и воспоминания о нем будут продолжены в следующих проповедях, иншаллах тааля. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر